Это я помыла окна, так как уже пришла весна, солнышко светит, ничего из окон не видно, пришлось это сделать. Я специально не снимала, как я их мою, потому что я мою очень, какое-то слово правильно, короче, ужасно. Я тут развожу полный срач, что-то воды по щиколотку, туда все течет, и чтобы вы меня не захейтили, что кому-то там капает на голову, я решила это не показывать. Но я считаю, ну хотя бы на какой-то там процент вымыто все нормально. Ну, все эти капли, это, естественно, не грязь, это краска фасадная. Ее не отмыть. Еще спустя год жизни я добралась до жидкости для снятия лака. И все, что смывалось, вот на белом пластике, все, что смывалось жидкостью, я посмывала. Ну, как могла. Все вот эти вот штуки, вот это, видимо, ну, короче, вот это не смывается жидкостью для снятия лака. Чем это смывать? Без понятия. Еще цвет должен быть вот такой, а он вот такой. Соответственно, тоже даже не знаю, чем это можно отмыть таким безопасным относительно. Ну, в целом все. Балкончик готов к эксплуатации. Ковер хочу повесить коту. Вот ковер целую зиму пролежал. Зимой, конечно, это было удобненько, тепленько. Но уже пора его вешать. Вроде бы как кот сказал, что хочет, чтобы здесь висел ковер, и он по нему ползал. Но из-за вот этой штуки, тут, короче, утеплителя 25 сантиметров. 20 или 25 я у соседей спрашивала, и все вешают на дюбеля 20-ку. Если на эту стену, то вообще дюбеля 25 сантиметров. Дюбель-гвоздь. И их, ну, 25 именно тяжело найти, так они еще стоят, там, одна штука в районе, там, 10 рублей, короче. Ой, ладно, не вру, не 10, может, 7, там, 6-7. Вот, поэтому это еще и надо найти, потом заказать, потом забрать, и чтобы кто-то повесил вот сюда вот этот ковер. На 4 дюбель-гвоздя, хочу повесить. И, ну, надеюсь, ковер, он весит килограмма 3-4, кот килограмм 5. Должно выдержать, правильно? Кто что-нибудь вешал, какие-нибудь полки кто-нибудь вешал на это или нет. Так, и еще у меня за зиму созрел вопрос. Зимой ладно, но сейчас, если сюда повесить какой-то карниз, на котором гипотетически будет развиваться, значит, штора. Ну, чисто ради вот уюта и, может быть, ну, чтобы вот когда сидишь, например, вот здесь, так чисто шторку закинуть, ну, и как бы ты смотришь только вот в ту сторону. Ну, вот так вот, немножко уединения такого, потому что всегда вот именно на соседей смотреть достаточно тяжело. Вот как вот в этот, вот в таком случае повесить карниз? Вот сюда, то есть вот там вот, и вот там вот, и он будет торчать еще сколько-то, и штора будет прямо посередине балкона? Ну так? Или, ну, или если здесь, он же здесь не может повеситься, тогда окно не откроется. Ну вот здесь вот, например, чтобы он висел как бы вот так. То есть это только вот этот вариант, все. Вот опять же, меня тормозят такие мелкие моменты, типа как дюбель-гвозди, эти уже и ковер куплен, и кот готов. Я все эти дюбель-гвозди не могу добраться где-то купить. И страшно их вешать, чтобы это все не потрескалось. И теперь вот карниз. Ну вот как? Блин, я бы хотела посмотреть, если у кого-то есть фотки штор на балконе. Дайте глянуть. С одной стороны, было бы прикольно повесить тюль, чтобы она вот тут вот колыхалась. Это точно бы хороший бы такой уютик создало. Но попортить краску и вообще этот утеплитель, вообще потом ничего не сделать. Ну, короче, вот. Кстати, пыталась отмыть вот эти бортики снаружи. Не получилось. Так, сейчас еще что-то расскажу. Кто соскучился по моему красавчику? Подписывайтесь на него в ТикТоке. У него там 4 миллиона просмотров. Мою крошечку. Где мою булочку? Я думаю, что должно быть слышно. Уже вечер, тишина. Это буквально вот, ну, вот просто перекатываюсь с места на место. Представляете? На любой площади, где бы ни села, где бы ни встала, вот просто. Как качели на улице. Вообще позорище, честно говоря.
Что это за механизм такой? У меня в прошлой кровать сколько? 10 лет работала, и что с ней только не было, и двигалась, и матрас менялся, и все, и ничего не происходило. Здесь такая ситуация. Ну ладно. Третий раз они приехали с парнем, и сборщик уже там насквозь просверлил металлические части в кровати эти вот, думая, что, ну, как-то предполагая, что это трение двух железяк между собой уменьшит, и этого скрипа не будет. Вот. И, значит, я, значит, это все приняла, говорю, я, ну, не верила, на самом деле мне писали комментарии, что, скорее всего, она продолжит скрипеть, раз это уже случилось однажды. Но, тем не менее, я приняла, то есть она не скрипела, я боялась на нее, чтобы вы понимали, насколько это дискомфортно, то есть я сажусь на кровать каждый раз с каким-то ощущением, что если она сейчас заскрипит, что я буду делать. Короче, каждый раз это как удар током. Я боялась поворачиваться в тишине вечером, ну, то есть это было действительно психологически для меня тяжело. Эта история как будто такая прям, ну, но тем не менее, ну вот блин, ну так бывает. В итоге, значит, я через какой-то момент, там, не знаю, там неделю-две я не спала, я уже не помню, то есть я боялась поворачиваться, крутиться, садиться, прыгать, вообще там на нее никого нельзя было на нее не стать, не лечь, ничего. В итоге я в какой-то момент сказала себе, что так дальше продолжаться не может, что ну нельзя использовать кровать по назначению и бояться это делать, правильно? То есть я же на ней не картошку разгружаю, это просто я ложусь, да, это. Вот, в итоге я решила, думаю, ну надо что-то попробовать. Во-первых, я ее пооткрывала, позакрывала, там раза 3 это сделала. Во-вторых, я подумала, ну у меня матрас не очень удачный. Говорила, нет, ну он быстро вот это вот в серединку вот это ложе создал, я думаю, надо его сейчас лучше перевернуть, чтобы если вдруг что-то заскрипит после моих этих манипуляций, потому что я одна это делаю, знаете, потихоньку, потом переворачиваю и потом обратно его на место. Вот, думаю, лучше я сделаю это сейчас, потому что лучше сейчас, чем через полгода, когда обо мне уже вообще этот аксамит забудет, эта мебель. Вот. Я это сделала, и после этого, видимо, вот это вот поднимающийся механизм, он вот так вот подвигался, и назад он уже не стал. Ну, то есть он двигается, все как положено, но, короче, такой скрип, я повставляю тут кусочки, хотя, мне кажется, я уже повставляла. Ну, то есть это не просто скрип, это уже не просто чуть-чуть, не просто иногда. Я ложилась, ногу вот так вот лежа поднимаешь, скрипит очень звонко. Значит, садишься на нее, ну, когда в тишине вечером, это особо понятно. Во всех местах уже, спереди, сзади, сбоку. Лежишь просто на боку, чуть-чуть как-то приподнимаешься, сразу об этом слышно всем соседям. То есть я боюсь представить, если что-то на ней... Так вот, что-то на ней делать более не суть. Вот, то есть, и это все, ну, настолько, на самом деле, ужасно для меня, потому что я понимаю, что мне нужно сейчас будет писать 15 раз и говорить, что она опять скрипит. В итоге я, значит, звоню этому начальнику отдела сборки, как мне сказали, это он. Значит, я с ним, собственно, всегда и общалась, ну, обычно по вайберу. Тут он мне уже перестал отвечать, я уже, ну... Это не отчаяние, чтобы вы понимали. Когда человек не отвечает, то это вызывает скорее наоборот агрессию и... Вот, я, значит, писать ему, не поднимает, звонить 1 раз, 2 раз, ну, в районе 2 недель я ему звонила, раза, может, 3, не больше, ну, то есть я ждала, что он мне перезвонит, он не перезванивал, я там забывала об этом на пару дней, вечером, я только ночью об этом вспоминала, потому что в полной тишине ночью это очень трудно не заметить, вот, и потом я позвонила менеджер сказала, что она там не работает, но передаст все начальнику, да, она передала, в итоге мы связались, и он сказал, что все, в итоге еще мне нужно подождать 2 недели, и потом, значит, мне приедет новый механизм. Я не знаю, что это за он, я вообще без понятия, то есть, да, написано какой-то, что это у меня тут написано, ортопедическое основание 1, 6 метров, металлический каркас. Я не знаю, что это с этого магазина, они где-то это нашли, взяли, я без понятия, что я приняла, но если оно не будет скрипеть, то и слава богу. Кстати, бумажку мне тоже никакую не дали, я где-то расписалась о принятии, но что я приняла, тоже неизвестно. Вот, значит, ну и сегодня пятница, и в понедельник сборщик должен прийти и собрать новый, то есть снять старый и сделать этот. Мне нужно все коробки убрать оттуда, у меня там уже все разложено давным-давно, все собрать, наверное, чтобы было удобнее собирать это все. И матрас опять будем снимать, В общем, вот такая история.
было пару раз мысль о том, что, может быть, хай оно скрипит, но на самом деле это мысли ровно до момента, когда в тишине ночью ты ложишься на кровать и пытаешься просто с бока на бок перевернуться, тогда уже, честно говоря, сразу думаешь, все, в 9 часов утра звоню и будем решать вопрос. Надеюсь, что оно не будет скрипеть. Честно, надежды никакой. Ну, то есть в голове это как будто, что оно и ничего не изменится, но верим, надеемся и ждем. Все, продолжение следует. I don't know, have a good day. Так, пока мы тут с котеночком гуляем, расскажу еще какие новости последние. Значит, наконец-то мы с соседями с этажа скооперировались, и у нас будут одинаковые таблички. Вот тут эти таблички. Вот, собственно, несколько раз за год, раза 4 мы, наверное, поднимали эту тему, не только я, но еще соседи, и в итоге сейчас все наконец-то свершится. Ну, как-то все говорили, да, хорошо, давайте. В итоге мы начинали выбирать, какую именно табличку мы хотим, и все затихало. Ну, то есть кто-то выбрал одну, кто-то вторую, не могли как-то определиться, ну и все затихало. Вот. В итоге этот раз, ну, как-то был выходной день или какой, и я, ночью я немножко дернулась, потому что на коридоре, я смотрю в глазок, и ходит человек, и ходит так, знаете, так пристально в каждую, как-то на каждую квартиру так прислушивается, и я такая, точно, грабитель, злоумышленник, думаю, все, сейчас буду звонить, значит, куда следует, вот, но нет, человек просто был с пакетом суши, или там с едой, но, скорее всего, это были суши, и он, у нас нету ни у кого не подписаны эти квартиры, и он прислушивался, в какой квартире звук, чтобы туда постучать, в общем, он так минуту, наверное, ходил, в итоге ему открыли, и я уже решила, что все, это финалочка, что и ко мне курьеры, когда приезжают, тоже неудобно, то есть я прислушиваюсь, когда хлопнет входная дверь, чтобы тут мгновенно им открыть, значит, и сказать, это ко мне, то есть, короче, неудобно, и я уже решила, что все, я уже пишу, до конца. Или если бы мы не сошлись, ничего страшного, это тоже нормально, кто-то, может быть, не хочет там подстраиваться, я бы просто себе повесила какую-либо там эту номерочек, табличку и все. Вот, но мы все сделали, табличка эта стоит 32 рубля, нам ее сделают за 5-7 рабочих дней, и все, и она придет, и мы все повесим, я лично повешу на дверь, у меня просто нет места на стене, а если у кого-то есть место на стене, то лучше, наверное, все-таки где возле двери, сбоку, чуть выше глаз, или под звонком, или над звонком, как-нибудь так. Вот, так что круто, скоро придут, я обязательно сниму, как будет выглядеть наш коридор с новыми табличками, наконец-то. Справедливо будет сказать, что сплю я на кровати уже больше недели-двух, ничего не скрипит. Все сработало. Пока ничего не скрипит. Наконец-то пришли наши таблички. Что сейчас? Будем распаковывать. Кот, ты тоже? Отходи, сейчас тебя распакую. Так, что тут у нас? Ой, я сразу свою достала. Класс. Они тут по 2, да? Да, по 2. 212, 214. Вау. Нет, они просто... Так, это не моя, это моя. Супер. 3 скотча. Я буду вешать на дверь все-таки. Хотя сейчас померяем, но, наверное, на дверь. Боже, они так упаковывают. Правда, с нашей почтой, конечно, лучше упаковывать вот так вот. Лучше все-таки больше пластика, пакетов и коробок, потому что иногда что-то может не дойти. Это настоящее дерево. Это массив, кажется, как-то так. Она легенькая, она очень мало весит. Ой, еще и в пленочке, боже мой. Контакты, конечно, я оставлю.
под видео в описании. Может, вам захочется такую же. Блин, какие прикольные. Это пластик, ну, как он называется правильно. А это настоящее дерево. Оно прям... Ой, оно прям лаком пахнет. Ой, кайф. И здесь 3 двухсторонних скотча. Если клеить на наши на такую же стенку, ну, на такую стенку, как у нас, такая, она же пупырчатая такая краска, то советуют еще все-таки этим жидкими гвоздями. Ну, по идее, 3 скотча, она легкая, она, не знаю, сколько грамм, 50. Ой. Ну, супер, вау. Пакетики, так все индивидуально. 14. Короче, почти все соседи. Ну, только 2 квартир не хватает. Ну, не знаю, где они. Или они не в чате, или не, ну, вы не заехали, короче. Класс. Все, сейчас будем вешать. У меня теперь дилемма. Сюда. Вот так вот. Или сюда. У нас здесь прям четенько становится. Не могу подальше отойти. Здесь ее, может быть, не видно оттуда. Здесь, мне кажется, как-то достаточно лаконично, нет? Блин, как-то надо тихонько, чтобы кто-то подержал. Итак, значит, у меня вот такая штука лежала. Мне пришел сосед, помог и... Та-дам! Пару капель мы туда добавили. И вот так получилось. Классно? Супер. Мне очень нравится. Ну, типа, я такую высоту думала, что вот здесь вот звонок должен быть, и над звонком табличка. Но у меня звонка нет. Как бы якобы вот тут. Чуть выше уровня глаз. Ну, супер, мне очень нравится. Нельзя сюда, нельзя. Ну, смотрите. А это ли не стиль? Включись. Свет. Ну, супер. Пока только мы приклеили. I don't know. Have a good day.